Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сегодня погодка солнечная была, но довольно-таки прохладная. Сейчас на моем градуснике +9. Ветерок, и ветерок холодный. Ну, понятное дело, уже ноябрь месяц. Надеемся, что с завтрашнего дня начнут включать отопление, потому как в квартире все холоднее и холоднее. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, такая же, как и была в предыдущие дни. Все в городе стабильно, все работает, ездит транспорт, люди и город живут своей обычной жизнью в такой тревожной, непростой обстановке. Сейчас вот загудела сирена. Сирена включается, естественно, но, слава богу, больше ничего не слышно. Посмотрела по прогнозу, к концу недели температура будет снижаться. И в какой-то день там даже будет до +2-3 градусов ночью. Так что очень ждем и надеемся, что отопление будет. Сегодня я целый день чем-то занималась, что-то готовила, что-то делала, но сделала не все, что планировала. Ничего, доделаю завтра. Что я сегодня приготовила? Сегодня я сделала рыбные котлеты из филе хека, котлеты с салом. Я думаю, что многие делают так котлетки, а кто не знает и не делал, быстрый рецептик, то есть как я их делаю, покажу вам завтра утром. А сегодня в этом видео я немножко показала, как я делаю сладкую лепешку альмой-шавену. Помните, я вам обещала когда-то показать? Этот рецепт на канале есть отдельным видео. Ссылку я оставлю в описании. Но вкратце я рассказала. Так что, кому интересно, можете посмотреть во второй части видео, а также пройти по ссылочке и смотреть подробный рецепт с количеством ингредиентов. Честно скажу, советую, рекомендую, попробуйте обязательно. Эта выпечка бесподобна. Очень-очень вкусная. Вспомните меня потом. Когда вы попробуете, вы будете печь эту лепешку постоянно. Она понравится всем. Еще сегодня планировала приготовить пиццу, порадовать мужа, детей. Но немножко не успела. Может быть, сейчас сделаю, а может уже завтра. Я сейчас уже совсем по-другому себя веду на кухне. Не успеваю и не делаю. Не сегодня, так завтра сделаю. А стоять целый день и падать с ног, я сейчас уже этим не занимаюсь. Хочу, знаете, что попробовать? Увидела в интернете средство, которое можно сделать своими руками для бачка унитаза. То есть, чтобы налет, вот этот вапняный, не образовывался в бачке, и всегда был аромат в унитазе, и не нужно покупать никакие дорогостоящие средства. Я взяла бутылку пластиковую, это, наверное, 750 бутылка, можно пол-литровую. Налила полбутылки сюда, в общем, слила все, что у меня где были остатки. Жидкое мыло, шампунь, гель для душа, в общем, что есть. И вливаю сюда миллилитров 50 обычного 9% уксуса. Все это сейчас закручу, перемешаю и покажу дальше, куда расположить эту бутылку и что с ней делать. Теперь делаю в бутылке вот здесь внизу дырочку, такую довольно-таки большую. Вот смотрите, что делается в бачке. Видите? Вот этот рыжий налет. Бачок, унитаз старый у нас уже. Так, чтобы вытекало. Видите, течет вот это шампунь, мыло с уксусом. Пока держу так. Теперь нужно воду с бачка слить обязательно. И поставить сюда эту бутылку. То есть вода будет набираться, течь это мыло не будет. Когда будем смывать, немножко будет из этой дырки сливаться, будет отличный запах и не будет вот этого налета.
Ну, посмотрим. Это так утверждали. Посмотрим, что и как будет. Ну, во всяком случае, смотрите, пена есть. Значит, сюда попадает это средство. Сейчас посмотрим, как будет течь из унитаза. Вот, смотрите. Вода вытекает с этим средством. Запах, аромат есть мыло. Будет освежать. Ну и что это такое? Шкребет мою сумочку. Чемоданчик. Буся. Это дрель Ты у тебя что, там помощница, лежит, да? Или что? Да, дрель. Там мои причиндалы лежат. Дрель. Уселась на крышку, Андрей открыл крышку, еще и когти свои точит. Класс. Круто. Нормально? Крутяк. Буся, ты наглая девочка, да? Очень наглая. Андрей взял, будет сейчас светильник ставить в туалете. А Буся тут как тут. Угу. И ей нравится, глянь, для нее положили. Помощница. Друзья, все забываю вам сказать и рассказать. Помните, я показывала в Посаде, купила майонез с их маркой Посад. Ну, купила, потому что там был другой майонез, но того, что мы раньше брали всегда, у них не было. Я решила, думаю, возьму, попробую посадовский. 67%. Смотрите, хочу сказать, майонез очень классный. Он густой, вкусный, очень похож на домашний майонез, вот который мы делаем сами. Только не говорите мне, что майонез это вредно, не надо его покупать, там одни вредности, ничего полезного. Все я прекрасно знаю, но иногда майонез все берут на салаты, еще на что-нибудь. Я делаю и свой домашний, и иногда и беру и магазинный. Я просто советую, потому как майонез очень классный. И по цене он дешевле, чем другие майонезы. Сегодня хочу испечь лепешку заварную. Когда-то я вам обещала, через день, через два, и так я за нее забыла. Сегодня вот вспомнила, буду делать аль-мойшавена. На канале рецепт есть подробный, ссылочку оставлю, но сейчас вкратце расскажу. В кастрюлю вливаю воду, добавляю масло или маргарин, щепотку соли. Довожу все до кипения. Жду, пока масло растопится. И всыпаю муку. Завариваю все. Ну, то есть замешиваю ложкой вот такое заварное тесто. Теперь нужно, чтобы оно остыло до теплого состояния. В тепленькую заварную массу теперь добавляю по одному яйца. Каждый раз и каждое яйцо хорошо вмешивая в эту заварную массу. В итоге получается вот такое вот вязкое, тягучее тесто. Теперь тесто нужно размазать по листу пергамента. И потом этот лист пергамента с тестом аккуратненько нужно перенести на противень. Посыпаю сахаром и корицей. Буду выпекать лепешку 30-40 минут. Посмотрите, какие холмы и горы получились из этого теста. А вкусная какая. Еще я даже не пробовала, но могу уверить, что очень вкусная. Андрей заметает в коридоре, говорит, что это у тебя так вкусно пахнет. Сейчас попробуем. От пергамента она прекрасно отделяется, смотрите. Просто поднимаете и все. Ее нужно порезать на кусочки, квадратики, кусочки, как угодно. Вот смотрите, как она выглядит. И вот это называется аль-мойшавена. Сладкая лепешка. Сейчас я пробую. Безумно вкусная. Готовится совершенно просто, друзья. Из самых обычных продуктов. Заварное сладкое тесто. Бесподобно. С чаем, с кофе. Это супер. Попробуйте обязательно. Еще раз повторю. На подробный рецепт
на точное количество ингредиентов. Ссылочку на это видео оставлю в описании. На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Слава богу, нигде ничего не слышно. Но сирена гудит. Всем тишины, мира, спокойствия. Хотя смотрю каждый день в других городах, в регионах. Спокойствия нет, но я вам его желаю. Всем здоровья, всего самого-самого лучшего. Всем до завтра. Пока-пока.